Пришла в гости к сестре. Вот так она шторочки сделала. Это на кухне. Видите? Была просто тюль. Она пришла полосочки, повесила. Это к Новому году она сделала. Еще к Новому году она сшила коврик, который я вам показывала, недоделанный был. Сейчас он уже готов. А самое главное, сейчас вам покажу, она себе какой подарок сделала к Новому году. Какая у нее елочка. С Новым годом! И показываю. Так, плохо видно. Отсвечивает. Она оформила. Вышила она портрет. Вот такой. Это ее муж. И она, ну, мужа уже с нами нет. Ну, такая вот память осталась. Заказывал портрет у Ольги Башкировой. Кто вышивает, тот ее должен знать. Очень хорошо. Схема сделана. Разработана вообще отлично. И вот так она оформила. Портрет получился шикарный. Это она заказала к Новому году. Так, а вот она вышила натюрморт. Огромный. Вот видите, она специально в руки взяла. Вот такой огромный получился. И шикарно, шикарно. Так, все разработано. А это она вышивала по схеме Натальи Пышнограевой. Моя землячка. Сейчас она повесит на два гвоздика. Ну, у нее кухня маленькая. На кухню, конечно, не получится его повесить. Поэтому он висит здесь. Смотрите, какой стол. Салфетка. Вообще все так проработано. Ну, просто, я не знаю, прекрасно. И рамочка подходит. И перевожу котика. Она оформила. Котика вам показываю. Тоже по схеме Натальи Пышнограевой. Прям такой красавчик. Такую красивую салфетку хочу показать вам. Но вот она говорит, что не сама вязала, хотя она тоже может вязать. Это подари. Ну, вот такие работы. Сейчас издалека попробую показать. Такие работки. Три она оформила. Сделала себе подарок к Новому году. Отлично. Сестра угощает вин с конфетками. Давай, сестра, за Новый год. Здоровья тебе, радости и мира на всей земле. Я на едва стою, я на ногах, но я ведь не пьяна. Правой ручкой обняла, крепко целовала, а вот и лети, лети, мой конь. Встань, остановися, возле милого крыла. Ну, ты видишь, я не пою никак. Ну, что ты? Давно не пела. Ну, давай ты распойся, а я под тебя буду подстраиваться. Ты пытаешься под меня, ты начни, а я буду под тебя подстраиваться. Давай. Давай, начинай какой-нибудь, а я буду подпевать. Под окну гуляет, под окну гуляет, под окну гуляет казак малый.